бросил в костер гнилое бревнышко, не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно, вывалили муравьями. И в отчаянии забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил его на песок, на сосновые иглы. Но странно, они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворачивали, кружились, и какая-то сила влекла их назад, к покинутой родине. И были многие такие, кто опять сбегали на горящее бревнышко, метались и по нему, и погибали там.